Энергетики приступили к капитальному ремонту линии электропередач в поселке Алексеевка. Это самая отдаленная часть Буденновского района Донецка. Несколько десятилетий местные жители не могли добиться того, чтобы в поселке было налажено нормальное электроснабжение. Изношенные старые столбы, оголенные провода. Всякий раз во время непогоды обрывы линий электропередач. У меня буквально перед войной, года 4 назад, 2 фазы пришло. Сгорел компьютер, машинка стиральная и ноутбук. Все, что в сети было, включено. Энергоснабжение совсем было плохое. Каждую зиму у нас напряжение 130, 160. Перегружено, линии все порванные, такие щелки. Пришлось купить генератор, потому что выхода никакого не было. В принципе, на этом и жили. Слава богу, сейчас до нас хоть немножко дошло. Спасибо работникам электрических сетей. Аварийные бригады вовремя устраняли все обрывы. Но из-за этих ЧП страдали не только местные жители, но и предприятие несло огромные убытки. Сейчас ремонтные работы начались. Будут заменены старые аварийные опоры, на их место установят новые бетонные. Всего 37 опор на улицах Егорова, Высотной и Павелецкой. Здесь производится капитальный ремонт линии 0,4 киловольта ТП-5710 улица Павелецкая. Значит, монтируются опоры, протягивается новый провод с подключением, переключением потребителей на новый провод и вынос приборов учета на фасад. При ремонте энергетики применяют новые технологии. Специальные провода, которые не боятся непогоды, коротких замыканий и провисания. В данный момент моя бригада занимается монтажом арматуры для провода СИП. И в дальнейшем будет натягиваться магистральная линия изолирующая. Самонесущий изолированный провод. Гарантия у нее где-то до 25 лет. Защищенный, прочный, изолированный получается. Надежно будет? Надежно будет, да. Работы проводятся силами 2 бригад. Одна монтирует арматуру для того, чтобы протянуть провод на новых опорах, а вторая занимается непосредственной установкой этих опор. Капитальный ремонт планируется завершить в течение месяца.